Всем хай! И сегодня продолжаем играть в G-Strange. Мы остановились в лесу и хотели узнать, где дом. О, вот и она. Это Прайс. Я ищу мистера Трейлора. Ау! Либо его нет дома, либо он игнорирует меня. Мне нужно с ним поговорить. Стопка дров. Окей. Заперто. Здравствуйте. Должно быть, вы мистер Трейлер. Да, это я. А я Прайс. Приятно познакомиться. Избавь меня от формальностей и переходи к угрозам. Я знаю, зачем ты пришел. К угрозам? Отнюдь. Давайте просто поговорим. Муниципальные власти хотят проложить здесь шоссе. Это увеличит поток прибывающих в город людей и повысит уровень туризма, а также количество денег, если я не ошибаюсь. Ну, вот ваша главная проблема. Вами правят деньги. А как же сострадание? Ведь это мой дом. Сэр, у меня был тяжелый день. Мы уже все подготовили. Не забывайте, что мы предлагаем вам довольно справедливую компенсацию. А если вы откажетесь, нам придется конфисковать вашу собственность. Похоже, у меня нет других вариантов, кроме как подчиниться. Ладно, ты добился своего. Надеюсь, теперь ты счастлив. Мне жаль, сэр. Не извиняйся, пацан. Я знаю, что ты просто делаешь свою работу. Сэр, если я могу что-нибудь для вас сделать? Вообще-то есть кое-что. Здесь становится холодно. Поговори в моей хижине. Вот, возьми ключ. Я подойду через пару минут. Ах, да. И ты не мог бы заодно разжечь камин? Конечно, спасибо, сэр. Так, нам нужны дрова для камина. Так, возьму дров. Стопка дров. Возьму немного. Я открыл дверь. Давай, камин, зажигайся. Положу дрова в камин. Ага, нужна зажигалка. Понял. Это подстилка собаки. Пахнет странно, пугающе. В этой урне полно бумаги. Кроссворд с ключевым словом. Похоже, он любит головоломки. Заперто. Здесь что-то есть. Спички? Прекрасно. Миски с собачьей едой и водой. Ничего примечательного. Отлично, я справилась. Это ванна. От нее происходит сильный запах.
Понятно, понятно. Здесь лишь зала. Нужно разжечь камин. Приступим. Черт побери. Трава влажная. Нужно что-нибудь легко воспламеняемое. Быть может, бумага? Отлично придумал. Это подстилка собаки. Пахнет странно, пугающе. В этой урне полно бумаги. Я думаю, что она им нужна. Воспользуюсь бумагой для растопки. Приступим. Готово. Взгляните на творение рук моих. Я сотворил огонь. О, вижу, ты разжег камин. Благодарю. Не за что. Здесь очень темно. Да, здесь нет электричества. Но вернемся к нашему разговору. Видишь ли, моя собака пропала. А вы хотите, чтобы я нашел ее? Ее. Это было довольно загадочное исчезновение. Как то? Ну, она была здесь, когда я пришел ночью ложиться спать. И насколько мне известно, я открывать двери она не умеет. Тем не менее, на рассвете она исчезла. Значит, она должна быть внутри. Я тоже так думаю, но нигде не могу ее найти. Я, если найдешь ее, подпишу любые бумаги, которые ты мне дашь. Договорились, сэр. Я выясню, где она. Удачи, пацан. Ну, в принципе, на этом мы закончим. Всем удачи, всем пока!